Так какой, по-твоему, был? Никто будет нужен, я взяла его домой. Ладно, а ведь он кому-то был очень нужен. Нужен? Интересно, кому-то он был нужен? Моему другу я. Он очень любил его. Был к нему привязан. Если ты подаришь ему на день рождения этот шнурок, он будет просто счастлив. Будь здоров.